круша надежды, внушая страх, кружат ветра, кружат ветра. Сотни лет, и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет, все ветры возвращаются на круги своя. Но есть на свете ветер перемен. Он прилетит, прогнав ветра измен. Прогонит он, когда придет пора. Ветра разлук, обид ветра. Сотни лет, и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет, все ветры возвращаются на круги своя. Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер перемен. Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер перемен. Эта песня была записана по просьбам участников творческой студии «Шаг», где мы встречаемся каждый вторник в прямом эфире. Подробнейшие тексты с аккордами, а также табы, ноты вступления к этой песне в двух тональностях вы найдете по ссылке под этим видео. Основные варианты аккомпанемента в этой песне: перебор восьмерка, наша классическая, бас 3-2-3-1-3-2-3, а также припев в этой песне мы можем играть нашим классическим боем сол. Раз, два, три, на 4 вверх. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. А для тех, кто хочет поиграть более интересно и оригинально, я покажу другие варианты аккомпанемента. Я предлагаю первые два куплета поиграть вот таким перебором восьмеркой. За счет того, что мы не играем один удар, первая струна здесь играется длиннее. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Бас 3, 2, 1. 3, 2, 3. Бас 3, 2, 1. 3, 2, 3. Если мы сравним два перебора восьмерки без одного удара и будем играть в одном темпе, то мы услышим, что эти два варианта аккомпанемента, несмотря на то, что они практически одинаковые, все-таки тот перебор восьмерка, который не имеет одного удара, звучит более медленно и душевно. А классический перебор восьмерка, все-таки он звучит более подвижно. Если у вас не получается играть под этот перебор, то что ж, играйте обыкновенным перебором восьмеркой. Поверьте, от этого песня не станет звучать хуже. Ну а так как мы с вами знаем, что песня это тоже произведение искусства, и если мы преследуем некую цель развития в песне, да,
то все-таки первые два куплета играть и петь более душевно, наверное, это будет оправдано в нашем случае. И вот третий куплет мы уже можем играть обыкновенным перебором восьмеркой. Кружит земля, как в детстве карусель. Обратите внимание, подчеркнутое, это вам поможет. Когда видим подчеркнутый слог, означает, что мы начинаем играть перебор. Смотрите. Раз, кружит земля, а на ля уже должен пойти второй перебор. Кружит земля, как в детстве карусель. Раз, а над землей кружа. Независимо от того, играете ли вы проигрыш по нотам, да, или же аккорды вступления. Если вы не играете и вам сложно сыграть проигрыш по табам, в любом случае завершите свое вступление аккордом фа мажор. И вот это первая струна, это нотка фа, с которой мы начинаем петь песню. Кружит. Но так как мы начинаем Г7, то тут нет подсказки, поэтому мы запоминаем. Вот прям паузу делайте, послушайте эту нотку и кружит земля. Первый припев этой песни вы можете играть боем сол. Сотни лет и день и ночь вращается. Раз. А вот второй припев вы также можете играть боем сол или же боем латино. Обратите внимание, здесь аккорды стоят в скобках, что означает два аккорда на один бой латино. Раз. Сотни лет и день и ночь вращается. Раз. Карусель земля. Обратите внимание, что бой латино прекрасно совмещается с боем соул. То есть вы можете чередовать, например, играть первые два аккорда боем латино, а остальные два аккорда боем соул. Сотни лет соул и день и ночь вращается. Латино. Карусель здесь соул. Если вы не знаете каких-то вариантов аккомпанемента и хотите научиться разным боям и переборам, что ж, у нас есть в нашей школе прекрасный обучающий курс, который называется «Все в одном» или «Техника гитарных ритмов». Именно в него вошли все гитарные ритмы нашей школы. Обратите на него внимание, ссылку найдете под этим видео. Меня зовут Алена Кравченко, и я помогаю людям научиться играть на гитаре и красиво петь песни. Добро пожаловать в нашу школу. До новых встреч. Пока-пока.